Я помню. Обалдеть, смотрите. Смотрите. Смотрим. Видите, пацаны? Видим. Видим, но... Представляете? Статья. Видите, это уже ровно год прошел с того времени. Помните историю про Мастака? Да. На той горе? Да, на Лысой горе. Помните? Да. Виталя! Смотри. Ровно год прошел. Ага. Обалдеть. О, Да. А что это за история? да там убили людей. Вот. Да, вот, даже в газете написано. Дай пульт. Переключу свой любимый канал. Он же на свободе гуляет. Что делать? Рисует классно. Это на песке? Да нет, ну или да. Ну не знаю. Ну как рисует? Это либо она тушь размазывает, либо на песке. Блядь! Нихуя. Похоже, с сигналом какие-то проблемы. Слабый Слабый сигнал. сигнал. Или нет Проверьте сигнала. подключение кабелей и антенны. Сохраненный Ну канал. проверьте кто-нибудь. Дайте пульт. Где ты там смотришь? Ребят, Настройки блядь. надо проверить. Так. Что-то ничего не получилось, похоже, надо позвонить. Давай я позвоню. Что за сигнал? Давай я позвони. А Сейчас. с пульта нельзя позвонить? Нет. Блин, Никит, ты где, блин, а? Ну что там? Тебе сказали. Блин, представляете, пацаны? Экспандер подай. А то качаться-то надо, ну блин. Представляете, короче, пацаны, связь телефонная не работает. Обрыв. Как не работает? Zero. Обрыв. Надо Болет. проверить Канал, антенны. канал, Если у телефон. кого телефон. Кто на может, у крыше него. полезет антенну смотреть? Нет, чур не я. Ничего не я. А, Я в высоты чуриках. боюсь. Я в чуриках. Я тоже не пойду. в домике. В домике. В домике. Что за хуйня? Пацаны, так кто на крышу-то полезет? Не, я не полезу. Я тоже не высоты полезу, боюсь. я что-то устал. А у меня вообще ноги больные. Не-не-не-не-не. What the fuck? Пацаны, Фонарь. Включите фонарик, включите Фонарик. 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 есть? Фонарик. Так, вот он, мой фонарик. Где? Да. Давайте позвоним, а? Да куда мы позвоним, если свет включили, телефон, связь отключили, мы уже ничего не сделаем. Можно на улицу выйти посмотреть. Да, как людей, другие. может, Да у людей не, спросить, чё вы посмотреть будете? в соседних Не, домах. это уже какой-то бред. Это похоже на страшный фильм, пацаны. Не, мы никуда лучше не пойдем. Я предлагаю так. Время уже поздний час, значит. Ложимся сейчас все спать, а завтра с утра уже видно будет, да? Может, Лампочка да, горит, телек не показывает, блядь. И все. Всё. Система ниппеля, да, какая-то? Да. Куда это дуй, какая-то оттуда тема. хуй. Да, вот. Ложимся тогда, короче, все, отбой. Всё, давай. Отбой. Все, пошли. Стелимся. Пошли. Давай, я выключаю свой фонарь. Да нет, ты посвети, пошли. Посвети, ну, погоди, ладно, раздеться. ладно, все, пошли. И Темно, одежду темно. взять. Сонную. Кто-то стучался, слышали? Просыпайтесь. Кто-то ломился. Блядь, сука. Вы чё? Вы куда? Кто-то стучался, я слышал. Прям такой сильный стук был. Я не пойду смотреть. Блядь, тебя Посмотрите кто-нибудь. Тебя ж хуй разбудишь, как ты. Блять, я боюсь, пацаны. Кто пойдет? Кто посмотрит? Чё, пацаны, кто пойдет? Я боюсь. Я не Давайте боюсь. все вместе пойдем. А у меня ноги больные. Ну ты можешь не ходить, раз у тебя Стой ноги тут, больные. да, своими ногами. Стой Будь здесь, здесь, будь здесь. Пойдем посмотрим. Тихо, тихо, тихо. Ребят, это какой-то реально бред, блин. Бля. Пиздец, Мы же пацаны. даже никого вызвать не сможем. Ебать. Связи ноль. Сука, что мы делать будем? С окном нахуй прыгать. Не знаю, может он ушел. Блять! Ребят, стой. Блять, ломится. Блять, он дверь эту тупо не сможет открыть. Но он может там сидеть хоть сколько. Продуктов у нас немного. Короче, пацаны, я не знаю, что Блядь, делать. что делать Пиздец, надо? Что ты Не, делаешь? ну выходить мы точно не будем, да? Блядь, Пиздец. Ебать. Хотите, кое-что скажу? Я его, кажется, видел. Где? Реально, он только что там был. Ну нахуй, блядь, давай собираться. Пиздец.
Вроде никого. А что ты видел? Никого нет. Не знаю, видимо показалось. Пацаны, проверьте, пожалуйста, вдруг он там стоит. Глазок, блин, уже страшно смотреть туда, а? Блин, нету никого. Может, Слава он ушел? богу. Пойдемте, пожалуйста. соберемся. Это какие-то шутки. Если это какие-то шутки, это уже не смешно. Выключаю запись на время. О, блин. Я снова включил видео, пацаны. Блин, Всё, мы собрались. Ну мы оделись, короче, и уходим отсюда. Пойдем, Пытаемся вроде уйти. как он ушел. Блин, у меня еще ноги больные. В гараж идем за машиной, может получится уехать отсюда. Самая лучшая идея это пойти ночью в гаражам За машину. за машиной. Больными ногами пошли, блин, куда-то мы, я. Так больные ноги-то у тебя только. Ну да. Блин, конечно, вот эта ситуация вообще пугает меня, еще и ноги больные. Тихо, погоди. Дай, Никит, ключи. Зачем? Гараж открыть. Сейчас, подожди. Открывай. Тихо. Ребят, что это за хуйня? Бежим! Че, спасаем пахана и бежим? Смотри. Спасаем. Никого не видно. Никого не видно? Пойдем, попробуем спасти его. Ты его убил. Пиздец. Что делать? Кажется, он труп. Ух ты. Сука, блядь! Виталий, походу, жмурик уже. Сука! Надо, чтобы он и нас не догнал. Лучше Пацаны, у меня отличная идея созрела. Давайте разделимся и поищем помощь. Давай. В принципе, это логично. Ну что, как разделимся? Ну мы пойдем вдвоем. Мы там Мы тут разделимся туда на пойдем, перекрестке. разделимся, а ты иди наверх. Ладно, если со мной что-то Если случится... свет будет гореть в доме, стучись в дом. Хорошо, если что-то со мной случится, я это сниму. Все, давай. Удачи вам! Давай. Эй! Эй! Ай!